Здравствуйте, друзья! Давно хотел, все собирался, некогда было сделать обзор на Буксмани. Все, некогда тут нашел время, выделил. Хочу показать, как я на нем неплохо зарабатываю, и вы можете на нем неплохо зарабатывать. Для того, чтобы нам зарегистрироваться, вводите здесь email, пароль. У меня уже есть. Я как бы вхожу через свой, уже готовый. Начнем с чего? Начнем с того, что я начну показывать вам свой кабинет. Это рекламодатель, я тут маленько рекламы ставил. В основном, кто хочет заработать, того интересует пользование. Вот он баланс использования, который я уже сейчас на данный момент могу выводить. Сегодня заработок мой 1120 всего я заработал. Буквально, я скажу вам, пользуюсь месяц-полтора, может быть. Тут люди зарабатывают больше на этом сайте. Я как бы захожу так по некоторым, небольшое количество времени. Поэтому рекомендую. Сайтик такой неплохой. Что тут есть у нас? Есть вот разные задания. Нажимаем на них. И вот ставим, допустим, все категории заданий. Видите, оставить комментарий на YouTube. Для того, чтобы выполнить с этим заданием, нажимаем на него. Переходим вот на такую страничку. Нажимаем начать. Нам уже, заметьте, все приготовлено. Мы просто копируем. Нажимаем продолжить выполнение. Вылазит окошечко. Мы как бы вставляем сюда все, что нам там предоставлялось. И все, и на этом наше задание выполнено. В принципе, мы нажимаем проверить. И не удалось найти комментарий под видео. Иногда информация в комментариях нравится сразу, поэтому дальнейшие попытки будут осуществляться автоматически через наш iPad. Также проверяйте, что... Короче, суть в том, что пройдет вот это вот время, буквально 2 часа 59 минут, и вам автоматически зачислятся эти денежки на счет. На счет, как я говорил, уже вот сюда, вот на этот. Видите, у меня вот на данный момент по проверке 10 заданий, можно зайти на них, посмотреть, оставить комментарий, и вот буквально они мне все, вот я выполнил тут 2 рубля быстро, как бы я выполняю такие полегче задания. Подписаться на Telegram 50 копеек, просмотр постов 90. Я вам сейчас говорю, сейчас задания могу показать, какие тут. И они такие более высокооплачиваемые есть. Можно поставить, допустим, новые. Можно системные, дороже, дешевле поставить. Вот, можно поставить дороже. Ставим дороже. И смотрим. Можно заработать простой заработок без вложения за 30 минут. 1200, 1000, 400, 600, так, 166. И как бы вот такие вот заработки, я считаю, это очень неплохо. Буквально около месяца я им всего лишь пользуюсь. При том, что я не такой пассивный заниматель этого вида деятельности. Я вам еще раз говорю, хочу показать. 1120 за все время. Как бы тут еще реферальная есть программа. Тоже как бы неплохая вещь. Вот у меня 5 рефералов. И как бы статистика, тут вот ссылки. Размещаете их себе, делаете. Плюс можно воспользоваться рекламой, допустим, захотели вы себе каких-нибудь рефералов или еще что-то. Нажимаете добавить заказ, недорогие заказы, и производите себе рефералов ссылки, описываете задачу и спокойно отправляете.
Ну, поскольку я больше как бы по заработку, я говорю, можно посмотреть историю. Так, выплаты, где у нас сегодня выплаты. Видите, какие у нас кошельки тут. Power, E-Money, Адвокат, Трон, Respect Money. Вот. Минимальная сумма вот 50 рублей можно вывести на эффект. На Трон 200, на Power 200, E-Money 1000 самый дорогой. Раньше еще был Киви, я выводил на него. Минимальная сумма вывода вот на адвоката 100 рублей, то есть уже как бы я могу в принципе вывести. Вот моя история выводов. Ну, 201, 100 рублей, 194, 125, 160, 200. Ну и как бы вот я считаю, что это очень выгодная платформа. Одна из самых, наверное, больших прибыли приносящая мне, из которых я видел. Поэтому рекомендую, друзья. Описание будет внизу под видео. Переходите, регистрируйтесь, пробуйте, зарабатывайте. Так что рекомендую очень. Мне понравился это букс. Так что, дорогие друзья, подписывайтесь, не забывайте ставить лайк, если кому-то пригодилось мое видео. Мне кажется, многим пригодится и понравится. То есть не забудьте оценить, чтобы мои труды были не напрасны. Спасибо всем за внимание. До свидания. До следующих обзоров.